Слышишь треск веток? Ночь в лесу темна и глуха. Заплутал? Впереди огонек, мой костер. Я знаю все тропы и все мрачные тайны этой чащи. Видел то, от чего стынет кровь, и живые завидуют мертвым. Присаживайся, погрейся. Пламя согреет тело, а мои истории заморозят душу. Расскажу о том, что бродит здесь в безлунные ночи, что прячется в заброшенных избушках и шепчет из темноты, когда ты думаешь, что один. Здесь, в круге огня, ты хотя бы видишь тени. Они пляшут под мои жуткие байки. А что ждет там, за спиной? Холодный мрак, тишина или чей-то голодный взгляд из-за деревьев. Выбор за тобой. Дрожать у костра под мой голос или остаться наедине с лесной тьмой. Огонь манит, но и он обманчив. Вглядись в него. Видишь ухмылку? Подходи. Или беги, если осмелишься. Ночь длинная, а лес. Он всегда слушает и всегда голоден. Истории начинаются прямо сейчас.